Яркие впечатления. Это не чемпионат мира, это не, не чемпионат Европы, это совсем другое. Потому что я когда пришел первый раз в зал, где боксировали, мы пришли на бой Паша Ищенко, и людей именно был весь зал забитый. На, на чемпионате мира у нас только две недели соревнований, у нас только в финале было максимальное народу. А так были только боксеры, никто не поддерживал. А тут с первого дня и такое вообще? Да нет, ну никакие чемпионы мира, ни Европы вообще рядом не стоят с Олимпиадой. То есть это такое огромное движение. Я первый день, когда мы заехали в деревню, я просто у меня был такой легкий шок. Это, конечно, не передать словами, но сколько мы зарядились, сколько ну, эмоций, энергии мы привезли сюда и очень много сил, чтобы завоевать эти медали, мы оставили там немыслимая поддержка, очень приятно выходили как профессионалы уже, ну так под музыку, классная организация, вот, ну боев, соревнования бокса было очень супер, вот организация в деревне была классная, тоже много, все ходят, все разные нации, классно общаешься с одними, с другими, столовая, ну было интересно, конечно, очень, и потом я первый раз на Олимпиаде. Прозвище Олимпиады Денис Серебряный, <с> то есть мир серебро, там серебро. Нереальная масса людей, передвигается, все там смеются, все ходят, все разноцветные, в разноцветных формах. И дело в том, что не то, что не просто я приехал на курорт, куда то куда приехали люди, а ты понимаешь, что эти люди ну, всю свою жизнь отдают спорту, то есть каждый из них какая-то личность, какая-то звезда, то есть ну и ну, вот в этой атмосфере внутри очутиться, это конечно очень прикольно. Мы денечек уже гуляли по магазинам и все говорили «congratulations», поздравляем и типа, классная прическа и ну то есть узнавали. Можно сказать и да, потому что, конечно, настроили, настроился Артур очень сильно на меня, и с ним самый такой жесткий бой был, потому что я чуть-чуть как бы да, но ну, и ответственность была, и такой важный бой был, и с ним такой... Бой был, конечно, все да три вот. раунда. Это в первом бою я не думал о защите, так и был первый бой, а в последующих боях я на защите поработал и более перекачивал и меньше ударов пропустил, чем в первом. Mm. То есть уже исправился. Жаку, конечно, жалко братушку нашего, то что лишили его медали, но всем распределил Господь Бог. Значит, вот так вот, вот это больше команду разозлило, чем сделала там слабую. Вот не буду жать еще. Больше разозлило, и мы стали работать более уверенней. Вот потому что, ну, это с каждым может случиться. Как бы опускать руки после такого нельзя. Надо наоборот собраться духом и доказать, что мы лучше, что мы сделали на этом на этой Олимпиаде. Кто слабый, тот опускает руки и все. А у нас все ребята сильные духом, волей, вот, характером. Так что мы сделали, пять медалей взяли, так что я думаю, из семи. Ну, каждый боролся за себя и я думаю, за Жеку. 7. Саню тоже схавали, конечно, у него должна быть совсем другая медаль. Это. Это было вообще не передать эти ощущения. Или то руки опускаются, или то злость, которая хочется отомстить за него, я не знаю, как это назвать. Мысли каждый раз меняются, и ты потом еле засыпаешь. потом все нормально. Старался делать больше. Вот что-то получалось, что-то не получалось. Но ну, в общем, конечно, картинка боя мне тоже казалась, что в мою пользу. Но я, честно говоря, когда пришел уже, ну, понимая, как мне считают первые два раунда, когда, ну, вот, затянулась пауза, когда мы стали с рафиком, я уже понял, что ну, тут мне руку не поднимут. Я боксировал с англичанином. Я сделал все, что мог. И мне бой понравился. Вот. Я думаю, я выиграл на 5-6 очков где-то. Вот. А так, ну, в Англии, наверное, было выиграть очков на 20. У меня переживание было еще до того, когда подняли руку ему, я уже понимал, что мне ее уже не подниму. Что когда такие задержки, это значит, тоже что-то люди там мутят. Ну, много первый раунд, я понял, что считать будет. Я первый раунд хотел разведки, больше дать ему, чтобы он вымахался. Вот это так и как бы как произошло, равный раунд был, может, в одно очко я проиграл, а пришел в угол, сказали, что 4-1, вот, э, выигрывает. Я понял, что надо гонять, и его со второго раунда поменял тактику, начал больше атаковать, и в третьем он подсел, я очень много попадал, много наносил ударов, думал, что выиграл, но я был уверен, что третий раунд э, выиграл, а... Прихожу, и когда объявили результат 11-10, то было неприятно, потому что я, я понимаю, что я боксировал бы с Замковым, ой, Замковым, извиняюсь, с Апиевым вот. в финале, и как бы он не прибавил по тому бою, боксу, что он показал в, в Баку на чемпионате мира. И вполне реально можно было обыграть его точно так же, как на Баку завоевать золотую медаль, но как бы Бог все видит, надо было, значит, чтобы я завоевал бронзу. Я рад этой медали, я рад, что я приехал здоровым с этого чемпионата, что тренер все нормально с нервами тоже, потому что очень большая психологическая, в общем, нагрузка, когда ты представляешь страну на таких огромных соревнованиях, и всегда хочется завоевать медаль, всегда хочется выступить лучше, чем может быть, может это некоторым мешает и выступают плохо. Я на данном этапе тоже мне не все получалось, потому что было какое-то может волнение. Ты знал, что весь мир смотрел, телеканалы, вот такие зрелищные бои закатывал, то есть вырвал победу, отдавал все для победы. Но увы, не хватило, наверное, чуть-чуть до победы mm -hmm. в финальном бою. Ну, я доволен серебром. Ну, как говорится, главное не победа, а главное участие Олимпийских игр. Но ну, лучше, конечно, побеж побеждать. Этот коллектив, это, наверное, то, зачем я буду сам больше скучать ну, в сфере бокса. Вот именно, наверное, так. Они подбегали, фотографировались. Там, на эмоциях они разговаривали со мной, я их не понимал. Но я одно слово «танк» понял, и все. Украинский танк? Ну да, украинский танк.